Доброе утро, ребята! Доброе, доброе утро! Доброе утро, взрослые! Доброе, доброе. Ну, утро действительно доброе, хоть и солнышка нет, но все равно. Радостная сегодня суббота. Я хочу вам рассказать историю о двух братьях. Называется разделенная радость. Э -э скажите мне, пожалуйста, у кого дома есть санки? Санки. Нет? А, ну, есть. В общем, санки есть у всех, да? А кто на них любит кататься? Я! Зачем Я санки, если не любит кататься? Правильно. А вы делитесь с другими? Да. да. О, молодцы. Я с Ромой делюсь. Рома, да? Молодец. Хорошо, что ты любишь своего братика. Вот у нас сегодня Практикой. Молодец, у вас наверное на санки такие длинные. Вот сегодня история о ребятах, которые любили кататься тоже на санках. Два брата, Юра и Вова, наблюдали за погодой. Наверное, эта история чем-то похожа на наш этот год. Что снега нет и нет. Ребята, пока снег не выпал, вы очень ждали снега? Да! Правда, хотелось снега, вроде как зима, вот так и те два мальчика ждали тоже. Вроде зима настала, уже время прошло, вроде снегу пора уже как бы пойти, но снега не было. Они уже смотрели погоду, они уже надеялись, молились, но снега не было. Но они думают, думают ну надо же готовиться, уже услышали, что вроде как будет скоро снег. Зашли в сарай, думают, сейчас возьмем санки, скоро будет снег зашли и посмотрели, а санки не в порядке. Как в прошлый год бросили их поломанные, так они и лежали в углу поломанные. У вас все хорошие санки? Да, да. И не ломаются, да? А вот ребята на них, наверное, так быстро ездили, что планочки там попроламывались. И они уже как бы собрались, а санки-то не готовы. Папа уехал в командировку починить некому, а бюджет как бы расписан уже, и новых санок не предполагалось. Что же делать? Скоро выпадет снег, а санок нет? Как же тогда кататься без санок? Правда, это же невозможно. Но ну, ребята думали, думали, но ну, вроде уже как взрослые. Они пошли в сарай, посмотрели, подумали, и один брат говорит ты знаешь? А давай возьмем вот эти планочки и сами поремонтируем. Слушай, а точно идея. Они очень долго старались, работали в сарае. И через какое-то время все-таки починили свои санки. Они были такие довольны, но снега не выпадало. Но прошло какое-то время, и когда они утром проснулись, они с радостью обнаружили, что земля укрыта белым пушистым покрывалом. Ура! Выпал снег! Вы тоже так радуетесь? Да, да. Да. И вот ребята обрадовались, ура, самки у них починили они раньше. И они собрались, быстренько оделись, одели такой классный комбинезон, вот как у Сони, да? Соня тоже так одевается? Розовый. Нет, ну девочкам розовый, кому-то синий, зеленый, у кого какой есть. Я имею в виду, что комбинезон, хорошие ботинки, курточки. И побежали, взяли свои самки, по дороге они встретили своих друзей. И друзья им сказали, «Ребята, поехали с вами на горку, вы поделитесь с нами санками?» «Нет, на своих катаетесь, но мы свои поломали». Ну, «Ну, пожалуйста, поделитесь с нами, наши тоже были поломаны, мы не будем своими санками делиться с вами, вот возьмите и почините». «Как вы думаете, ребята, правильно они поступили?» «Почему неправильно? Они же чинили, другие тоже пусть чинят, а ну скажи». Потому что нужно делиться со всеми. Правильно. Да, да. То есть они постарались, но надо все-таки делиться со всеми. Вот они э, встретили других друзей, и те тоже сказали, ребята, давайте поделитесь сво своими самками, может две пары. Нет, мы старались, мы сами чинили. И они пошли дальше. А друзья ушли немножко огорченные. Вот они пришли на горку. А, еще они по дороге встретили, в окно им сосед улыбался, помахал ручкой, но он не мог выйти на улицу, потому что этот мальчик Виталик, он был коллега, у него ну, с ножками была проблема. И братья пошли и говорят, вот хороший мальчик, да, но жаль, что он не сможет сам самостоятельно ездить на саночках. Они еще девчонок встретили, которые в окошко помахали и прокричали, у нас сейчас не получается, но мы рады, что вы идете играть на улицу. Вот они пришли, смотрят, такая отличная горка, можно покататься. Вот они раз ехали, второй раз, три уже пятый, десятый, а потом как-то что-то здесь не так. Как-то и настроения нет, вроде солнышко светит, погода отличная, но настроение какое-то нерадостное. Вроде самки есть, аж двое. А почему? Что с ними не так? Сонь, почему они были нерадостны? Потому что они... Потому что они не поделились. Вот и казалось бы, все есть, а радости нет. Один брат встал и говорит, ты знаешь, что-то здесь не то. Но я догадываюсь, что здесь не так. И они подумали, подумали и говорят, давай мы сейчас все поменяем. Они пошли назад. По дороге они решили, что обязательно, они обязательно пригласят всех своих друзей. И вот они шли, встретили э -э -э, брат говорит другому. Ты знаешь, давай зайдем к этому мальчику Виталику, который, ну, с ножками у него проблема. Давай мы зайдем и тоже ему сделаем что-то приятное. Они зашли, хотели ему привет сказать, помахать рукой, но смотрит, его не видно в окне. И брат говорит, наверное, он пошел обедать, а давай мы слепим для него снеговика. Ну, давай. Они быстренько смастерили чудесного снеговика. Ну, так как у них не было, что на голову поставить, и морковки, они за носа ему э, поставили шишку еловую, а на голове такой себе паричок из э, веточек сосновых сделали. И когда уже этот Виталик покушал, выглянул в окно, а там такой красивый улыбающийся снеговик, и он, на, наверное, на миг все-таки забыл о своем свече увидели. Это очень порадовало мальчика. Они пошли дальше, позвали девчонок, дальше сообщили всем своим друзьям, что ребята, после обеда обязательно выходим все играть. Кто-то предложил, а давайте мы сделаем целый поезд из сана. Давай. И когда подошло время, ребята вышли, два брата из дома, и уже была целая толпа ребят. Они все собрались, как пошли на горку, им было весело. Только они пришли, как раз мама этого мальчика, который болел, принесла им пирожки и сказала, большое спасибо вам, что вы порадовали моего мальчика. Она украдкой смахнула слезинку своих глаз. Ребята покушали пирожки, поблагодарили, пошли играть. Они играли, уже темно было, они еще играли. И тогда братья поняли, что братья поняли, Соня? что надо делиться. Правильно, что надо делиться. И они позже помогли всем друзьям своим починить замки, и все у них было отлично. Дорогие Истории, я думаю, ты нас собираешься, ты нас проводишь до своего Святого Храма, мы можем тут перебывать и с тобой.